Поиграйте с Кларенсом. Кларенс самый потрясающий ребенок во всем мире. Он везде видит хорошее. Он считает, что в жизни главное развлекаться и заводить друзей. Поиграйте с Кларенсом. Кларенс самый потрясающий ребенок во всем мире. Он везде видит хорошее. Он считает, что в жизни главное развлекаться и заводить друзей. Поиграйте с Кларенсом. Кларенс самый потрясающий ребенок во всем мире. Он везде видит хорошее. Он считает... Super High, he runs super.